Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Самый частый вопрос в комментариях – где взять ткани для шитья? Работать можно с любым материалом, не только с хлопком. Просто надо знать некоторые секреты и при выборе технологии работы учитывать особенности тканей. Начните всем подряд говорить, что вы шьете, и вас просто завалят ненужными обрезками. И, конечно, почистите свои шкафы. Вещи, которые уже никто не носит, пустите в переработку. Самым сложным в работе считается искусственный шелк. Он скользит, легко осыпается, не всегда приятен к телу. Мне подарили обрезки портьерной ткани. Они остались после подравнивания штор. Нарежем их квадратиками примерно 10 на 10 сантиметров. Но можно и чуть крупнее. Здесь не нужна миллиметровая точность. Шить будем по основе. Нужен крепкий кусок ткани. Наметим его середину. В центр поместим яркий лоскуток и водорастворимым маркером нарисуем пятиугольник. Самое главное в такой технологии работы, чтобы полотно лежало ровно на одной плоскости с игольной пластиной. Воспользуемся самодельным приставным столиком. Подготовленные квадраты складываем по диагонали и пришиваем по дуге, чтобы двойной край красиво оттопыривался. Пришили один лепесток, с небольшим нахлестом выкладываем следующий. Так и продолжаем шить по спирали. Стараемся так прокладывать шов, чтобы лепесток топорщился, но чтобы не было видно открытых срезов внутри этого лепестка. И, конечно же, помним про то, что мы шьем цветок розы. Стараемся хоть немного быть ботаниками и художниками. Шьем мы из остатков ткани. Закончился один цвет, включаем в работу другой. Стараемся сделать красивую растяжку цвета. При таком способе легко работать со скользкими шелковыми тканями. И каждый лоскутик получается несколько раз прошитым последующими рядами.
завершить работу, закрыть углы можно тканью зеленого цвета. Пусть это будут листья. Когда зашита вся основа, тщательно промеряем и подравниваем заготовку. Отрежем лишнюю ткань. Мои самые внимательные зрители помнят, что чуть раньше мы уже шили такую заготовку, а сейчас будем их доводить до ума. Сошьем декоративные наволочки. Для обратной стороны возьмем тоже остатки портьерной ткани. Ширина у них не очень большая, но можно сделать небольшой клапан. Обработаем двойной подгибкой один край, а дальше к лицевой стороне, лицом к лицу, приложим сначала один кусок, пришьем его, а потом уже и другой, внахлёст. Открытые срезы обработаем зигзагом и вывернем наши наволочки. А внутрь можно поместить небольшую готовую подушку. А дальше уже можно любоваться красотой. Знаю, что кто-то сейчас начинает фыркать и строчить в комментариях. И как спать на такой подушке? Это ведь на морде лица все складки и лепестки отпечатаются. Объясняю для самых остроумных. Это декоративные подушки. На них не спят. Обычно они просто красиво лежат на диване или кровати. Это часть декора помещения. А уж если вы в таком состоянии, что не можете дойти до кровати, нормальной подушки и лечь в чистую постель, то просто переверните подушку на другую сторону. Девочки, дорогие мои, я дала вам идею. Шейте, творите, вытворяйте. Не ждите чудес, чудите сами. Ставьте классы, пишите комментарии. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!